И что ж, всем привет, с вами Crazy Dave. И как вы могли догадаться, мы продолжаем играть в игру под названием Спор. И вы же спросите, что я здесь делаю? Ну, уже с ногами, даже по суше хожу, могу сделать так, чтобы меня сейчас вырвало от фруктов, потому что я ем только мясо. И, ну что ж, у меня есть ответ для вас. Ответ в том, что это было мерзительно. Э, в общем, ответ в том, чтобы вам не было самим, когда вы будете играть, совсем скучно, ну, чтобы вам не было скучно играть, потом, э, то я решил пропустить маленький, маленький кусочек видео, где я из клетки превращаюсь, в общем, выхожу на сушу. И в принципе у меня тут ничего не изменилось, я просто приделал все ноги, да и все. Э, в принципе вылез на сушу, подружился с одним племенем. И сегодня я покажу, как дружить с племенем и как уничтожать. Так, надеюсь, меня было нормально, слышно. Алло? Так, отлично. Фу. Извините, ужасно. Так, отодвину немножко. Эм, как вы видите, у нас открылись глаза разные, да руки ноги запястья оружие копыта там все такое ускорители разнообразные ну это я так зашел ради, чтобы... ради того чтобы показать вам так сейчас поменяем раскраску мне нравится такой обожаю такие оттенки ну что ж М -м -м. сейчас мы пойдем наверное подружим с одним племенем, а второе уничтожим, Потому что ну, надо хавать. У нас вот это детектор э, года, а вот это э, здоровье. Так, ну давайте пойдем тогда вот сюда. Из... Посмотрим, что это за племя такое. Так, также здесь есть кости. Кости нам добавляют новые фрагменты тела. Видите, нам э, ну, добавили эскиз новые так давайте с вами мы подружимся как я и говорил так привет чел ты как ну поем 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 ну с собой было очень легко ну что ж с собой мы тоже подружимся привет тебя как ну да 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 у меня все так же самое а ты хочешь еще попеть я думаю танцевать будешь так а, отлично и еще у третьего еще подружимся ну я уже не вижу в этом смысла так, поем, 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 поем. Ну, с этим вообще просто идеально. Так, и как вы видели, мы много дружились. И теперь мы стали больше, мы начали развиваться. И у нас, у нас стал мозг немного больше. Так, отлично, ваше существо развивается, да, да. Так, теперь мы можем себе родственника, ну, взять не родственника, а помощника, вернее. Или так можно сказать. Да не хочу я секса. Так, привет. Так, давай ты будешь со мной в бои. А не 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 ой ой, ой я перепутал. Ай, ничего страшного, с тобой буду. Все, с тобой буду. Так, ты что хочешь, петь или танцевать? Танцевать, ладно. Так, и, как вы видите, вот это будет наш друг. Мы с ним не будем воевать, он везде будет за нами ходить. Так, а теперь мы пойдем и уничтожим одну плен. Так, это племя тоже не агрессивное. Все, все агрессивные сразу нападают. Сколько мы там снимаем, а еще 6 минут здесь? прыгай. Вау, сальтуха. Ну ты вообще даешь. Вот очень полезная вещь. Давай сальтуха. Как ты делал Сальтуха. А, не хочешь ли? Ладно, а этих нам придется убить. М -м, да? тебя. Давайте плевок я вам продемонстрирую. Это ядовитый плевок. Так, давайте кусаем, кусаем его. Так, тебя мы тоже закусаем, закусаем, закусаем. Так, как вы видите, друг тоже берется и помогает нам. Как-то он фигово помогает. Так, ну и что ж, мы дрались, и мы устали, и у нас появился голод. И теперь мы можем немного похавать. Так, нам бы еще одного убить, и было бы отлично. Нам дали бонус. Бьем, бьем, бьем. Отлично, у нас есть бонус. Мы уничтожили одно племя. Так, пока что дела идут просто замечательно. Так, мы очень-очень быстро начали развиваться. Когда я играл не на камеру, я ну, не знал ничего об этой игре. Так... Я где-то месяц доходил до этого момента, что у меня вырос первый... Ну, первый раз у меня вырос мозг. Так, вы нормальные, ну, но вы типа... Ну, давайте попробуем подружиться с ними. Типа надо убить три да? Хотя нет, я дружиться не буду. Мне лень. Мне чисто лень дружиться. Так, все тоже у кокоши. Так, давай, друг, помогай. Ох. Почти, да. И один остался. Нужен еще один. Еще один. Еще один. Еще один. Не смейте убегать. Я знаю, вы рядом. Вы где-то здесь. Вы близко. Я вас прям чую. Где вы? Неужели у вас только трое было? А, мы трое вылили? Я думаю, двоих. Так, похаваем. Пойдем давайте подружимся. Потому что эти большие, они уже смогут нас убить. Хоть и я сомневаюсь в этом, но у них есть шансы. Эм, так, сейчас мы уже не в далеком времени будем заканчивать. Надеюсь, меня отлично вас слышно. Так, еще лучше. А, вот так вообще. Так, привет, братан. Давай подружимся, попоем, потанцуем. Вау, ты что делаешь? Ну, какая разница? Вау, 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 поем все. Так, ну подружились, сон дал нам оружие, рога. Так, сейчас попробуем его... А, мы не можем тебе, играть, точно забыл. Так, подружимся с тобой. Ну, а, ты ребенок, тебе нельзя дружиться. Так, чтобы еще раз. М -м -м, ну, я жду, как тут вырастет. А с тобой нельзя. Ой, привет. Так. Ну и что, что не так? Ой, поем, и поем все. Отлично. И еще одного. Давай, дружимся. Так. У нас просто замечательные дела. Просто замечательно. Да какая разница, что я не так делаю. Главное, что подружился Так, отлично. Подождите секундочку. Я снова с вами. И хочу сказать, что я заканчиваю серию по обстоятельствам. Ах, ах, бежим, бежим, друг. Ну что ж, до новых встреч. С вами был Крэзи Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи. Всем пока.